Приветствую всех! Сегодня 3 ноября 2019 года. Вот я только приехал, собственно, что я тут? Сапоги он успел надеть, потому что грязно очень. Ну все, машину закрыли. Сейчас уже дело к обеду. Сегодня вон резину переобул. Посылки пока в транспортную сдал. Ну ладно, сейчас не лето. Как бы нечего тут за утром гоняться. Сейчас посмотрим. Видел там лодку. Это озеро Кисленка. Дальний его конец, туда ближе к Толоконцеву, где мелководное широкое озеро, как местные его называют, кислое. Сейчас мы с вами глянем, что тут происходит. Пока ничего не доставал. Вот, не собирался, лодку пока не накачивал. Сейчас, в общем, вот там был, ну, проезжал мимо вот по той дороге. Вот. А там народу полно. Машин 6-7, наверное, вот так примерно стоит. Вот, а земля-то уже мерзлая. Такая, да. Вот. Одного там видел с лодкой, остальные все с берега пытаются что-то поймать. Вот ничего я не пойму. Но походу льда нет. Да, льда нет. Да, ну водичка чувствуется, дубак полный. Ну, как обычно, в общем, у нас тут облачность ушла с утра. Ну, так где-то ближе к 11. Вот, и что получилось? Как обычно, волна, смотрите. Опять волна, опять с запада идет. Холодный ветер. То есть там так недобро. Ой, не знаю, наверное, больше часа там не проплаваешь. Так, ну, в общем, так, разведали. Ну что, будем тогда накачивать, раз приехали. И пойдем тогда туда. Тут котлован, тут делать нечего. Там нас утащит. Прям сразу вот за этот перешеек и туда направо. Вот. Ну и посмотрим, что там интересного. Не знаю, на улице +3. По идее, год назад я был на этом же озере. Также 3 ноября. Но, правда, дело было поутренней. Как бы пораньше, в общем. Вот. Я там потом ставлю, снимал на телефон, и так там качество, конечно, ужасное. Ну, удалось мне, в общем, взять щуку, сошла. Потом вымучил вторую с этого же места. То ли эту же, я так не понял. В общем, на кило 350. Хорошая. В общем, на ультралайтовский спиннинг это прям бомба. По ощущениям. Ну и дальше там также. Ну, там немножко с другого места. В общем, 4 щурят еще взял. Ну, я всех отпустил, там где-то до полкило. В общем, вот как-то выход я поймал. То есть щуки прям жор был. Также где-то было +3. Вот. Тоже холодно, люто, с ветром, но снега не было. Ну все, я на месте. Давайте включимся уже оттуда.
Вот, ребята, мы в лодке. В общем, накаркал я, облачность вон пришла. Резко причем. Такой ветруган сейчас был, волна как, блядь, на море. Какой шторм лайтовый. Фу. Лодку донес, прислонил. Ветром аж лодку перевернуло. Так, ну что, вот смотрите. В общем, шансов, как обычно, никаких. Но ёк-макарёк, блин, а мне не видно было, а. Смотрите, в прямом эфире. В прошлом году, 3 ноября, то же самое было. Вам вообще видно, да, про что я сейчас говорю? Лед, блядь. Смотрите, лед. Реальный лед, блин. Конкретно я вообще. Блин, надо бинокль было убрать. Эх, и засада, блин. Опять, а он еще такой, это прям, блин, такой. Недобрый. Я на кусты какие-то утащила. Так. Вот, надо нацепить было. Эй, бля. Вон что творится. Черт, а. Лед, блин. Ну ладно, сейчас посмотрим, что там дальше. Это слышите, да? Звук, блин. Ребят, на лодке пробили коридорчик, я тут его нашел. Ох, сейчас люто с ветром. Так, ну что, вот здесь, видимо, поглубже. Лед здесь еще не встал. Но это, и он, главное, я не знаю, здесь на резиновой лодке, но он острый. Он прям такой недобрый. Так, ну вроде все. Вон кувшинки даже еще не сели, а ну ё-моё. Вот здесь мелко. Так, ну и чё, вот у нас льда больше нет. Ну, давайте чуть часик здесь прокидаем. Нет, ну трешак прям. Подплываю лед, и что делать, блин? Потому что там котлован, там вообще делать нечего. Сейчас собираться или домой ехать, что не вариант. Ну давай сейчас я приманочку поставлю, посмотрим. Вот. Эх, ветруган. Ну все, включимся давайте тогда. Сейчас я мнение свое подсоберу и чуть попозже выскажу. Так, ребята, я чуть не пересрался. Вернее, в общем, такая волна была, вон там лютая. Ветер набежал. Это вообще кошмар. Я прям просто потащил на камыши и все. Начинает грести усиленно, с сиденья падает, в лодке вода. Бля. А у меня еще тут на троллинг, блядь, там зацепился. Чуть спиннинг не вылетел. Вообще трэш какой-то, блядь. Но сейчас вроде подуспокоилась. Еле выплыл, блядь. Так, сейчас сюда вот затишок уйду опять. Покидаю и нафиг. Ну смотрите. Ветер стих. И все опять такой полуштиль. Ну такая небольшая волна рябь идет. Но сейчас я вам серьезно говоря, чуть не обкакался. Да. Это вот трэш, как у меня прям
Ну, невозможно вообще ничего сделать, блядь. Упираешься веслами, блядь. В лучшем случае ты на месте стоишь. Фу, бля. Да. С учетом того, что сегодня 3 ноября и на улице +2. Сейчас. Это как-то неохота мне. А в воду-то лезть. В воде оказаться. Ой. Ой, нарыбачился я, чувствую себя. Ну, в общем, пока. Что тут говорить? Ветрище какое. Ничего нет, ни поклевки, ничего. И кувшинки так еще болтаются на поверхности. Частично. Ой. Ладно, что, передохнем пока. Тикс, ослабим. Так, вон оно впереди. Озеро Кислое. Ой, короче, ужас какой-то. Нам было все-таки в стандартное место ехать. Там хоть есть от ветра не спрятаться. Здесь вот такая же петрушка. В общем, по всему. Сейчас я разверну, покажу. Наша вода не залилась. Вон оно. Вот это ванна. Канава, как там, Бров. Ну, в общем, вот эта прямая. И ветер прямо оттуда чешет. Волна, блин, да. Вообще бомба мне как несет. Как под парусом. Вот. Еще ничего я не поймал. Фу, тут говорится, лишь бы живо остаться. Какая шут рыба. Чуть в камыши не отнесло. Это кошмар. Ужас. Ой. А главное, этот взял поджопник, но поджопники-то особо не упрешься. Он съезжает. Там фольга. Ой, кошмар. Так что так. Ладно, что надо. Время 4-й час пошел. Надо, наверное, разгружаться. Что тут? От добра. Будем чистить и опять мыть все. Ой, в общем, как-то так. Итак, ну все, я собрался. Вот. В общем, трэш-рыбалка сегодня получилась. Я вообще не знаю, что я, приехал. Надо было там остановиться. Конечно, это вообще трэшак полный. Сейчас лодку намыл. Ну, я там ее в воде мыл. Руки, конечно, колели там, но нормально. Дотащил до сюда, поставил ее, утащил. Она чистая была, в общем, по новой. Все. Это кошмар какой-то. Посмотрите, там, я не знаю, не видно, наверное, будет. Ну, это вообще... Сейчас такой ветрюк гондол, у меня сапоги улетели. В общем, вот это трэш. Вот не дай бог сейчас вот на таком ветру, вон там быть, где я тогда, вот на этом, где-нибудь туда подальше. И по центру, это вообще все, там не выплывешь. Несет так, что там, мама, не горюй. Ну, в общем, туда там разворачиваемся. Или на мост, то есть на виадук через Толоконцево, либо там на Борском в кругу. Вот, ну, в общем, как-то так. Сейчас, кстати, вместе выплывал с мужчинами, с этими двумя, которые в кадр попались. Уже 2-й раз я с ними встречаюсь. В общем, у них сегодня там, я так не понял, штучек 5, что ли, 6, ну, таких вот, мелких, в общем. Вот, но они с 7 утра, в общем, там околели. Тоже там трэш. Не знаю. В общем, как-то так. Следующая неделя у нас плюсовая вся.